тьма, золотая бахрома. Выйдет кошка на прогулку, да пройдет по берегу. Смотрят люди, не дыша, да чего же хороша. Да не так она сама, карбузовная тесьма. Жила она не так, как другие кошки, спала не на рогожке, а в уютной спаленке на кроватке маленькой. Укрывалась алым теплым одеялом. И в подушке пуховой утопала головой. Тили-тили, тили-бом. Был у кошки новый дом. Новый дом. Ставинки резные. Окна расписные окна. А кругом широкий двор, с четырех сторон забор. Против дома у ворот жил в сторожке старый кот. Мяу. Мяу. Век он в дворниках служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки. Перед домом кошки у ворот стоял с метлой, посторонних гнал долой. Мяу. Котенком я когда-то. Тогда в соседние дома не лазали котята. Чего от нас они хотят, бездельники и плуты? Для голодающих котят есть в городе приюты. Мне тут племянничков с житья. Топить их в речке надо. Каких? Добро пожаловать, друзья! Я вам сердечно рада. Богатый кошке гость пришел из леса.
известный в городе козел. Жрай своей строгой косой длиннорогой. Петух явился боевой. За ним пришла наседка и в мягкой шали пуховой. Пришла свинья, соседка. Мяу. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка, промокли мы немножко. Застиг нас дождик по пути, по лужам нам пришлось идти. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мой Петя Петушку. Благодарю, кукареку. А вас, кума, наседка, я вижу очень редко. Живете очень далеко, ходить к вам, правда, нелегко. Мы бедные наседки, такие домоседки. Здорово, тетушка-свинья. Как ваша милая семья? Спасибо, кошечка. Хрю-хрю. От всей души благодарю. Я и семья покуда живем совсем не худо. Своих малюток-поросят я отправляю в детский сад. Мой муж следит за домом, а я хожу к знакомым. Сейчас пришли мы впятером заглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Здесь у меня столовая. Вся мебель в ней дубовая. Вот это стул, на нем сидят. Вот это стол, за ним едят. Вот это стол, на нем сидят. Вот это стул, его едят. Вы ошибаетесь, друзья. Совсем не то сказала я. Зачем вам стулья наши есть? На них вы можете присесть. Хоть мебель несъедобна, сидеть на ней удобно. Сказать по правде, мы с козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе обедать в огороде. А посади свинью за стол, я ноги положу на стол. Вот потому у вас идет весьма дурная слава. В какую комнату ведет? Вот эта дверь направо. Направо шкаф, мои друзья. Я вешаю в нем платье. Налево спаленка моя с лежанкой и кроватью. Смотри, Ирина, чистый пух. Она цыплят крадет, петух. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино, я у одного осла. Весною каждый день я беру уроки пения. Смотри, какие зеркала, и в каждом вижу я козла. Протри как следует глаза, здесь в каждом зеркале. Вы ошибаетесь, друзья! Здесь в каждом зеркале свинья! Да нет, какая тут свинья? Здесь только мы! Петух! Да и я! Да нет, там свинья! Соседи! До каких же пор вести мы будем этот спор? Почтенная хозяйка, ты спой нам, да сыграй-ка. Пускай с тобой споет петух. Хвалиться неудобно. Но у него прекрасный слух и голос бесподобный. Просим. Пою я чаще по утрам, проснувшись на насесте. Но если так угодно вам, спою я с вами вместе. Точно лишь жуешь капустный. Вон, смотри, еще один горшок. Съешь и ты этот цветок. Мяу-мяу, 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 я свистла. Куда ты удалилась?
славу. Спойте что-нибудь опять. Нет, давайте танцевать. Я сыграть на пианино котельон для вас могу. Нет, сыграй галоп козлиный. Ой, земляшка на лугу. Петушиный танец звонкий мне, пожалуйста, сыграй. Мне, дружок, три поросенка. Вальс куриный, да валяй. Не могу же я, простите, угодить вам всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Мой друг. А вы, друзья, садитесь в круг. Найдется перед печкой для каждого местечко. Пусть дождь и снег стучат в окно. У нас уютно и тепло. Друзья, постойте-ка немножко. Уже темно, пора нам в путь. Хозяйке надо отдохнуть. Какой чудесный был прием. Какой чудесный кошкин дом. В уютнее в мире нет гнезда. О да, курятник, хоть куда. Какая вкусная герань. Что ты, дурень, перестань. Спасибо, кошечка, хрю-хрю. От всей души благодарю. И я прошу вас в воскресенье прийти ко мне на день рождения. А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. В простом курятнике моем шина мы с вами поклюем. А после на насесте подремлем с вами вместе. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6 на наш пирог козлиный с капустой и малиной. Не. Так не забудьте же, я жду. Я обязательно приду. Хоть я и домоседка, и в гости езжу редко, не забывайте и меня. Соседка, с нынешнего дня я ваш слуга до смерти. Пожалуйста, поверьте. Ну, кошечка моя, прощай. Меня почаще навещай. Прощайте. До свидания. Спасибо за компанию. Спускайтесь осторожно, здесь оступиться можно. Направо, здесь канава, пожалуйте, налево. Друзья, спасибо, что пришли. Мы чудно вечер провели. Спасибо за компанию. Прощайте. До свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседи до ворот. Словечко за словечком и снова разговор.
А дома перед печкой огонь прошел ковер. Еще одно мгновение, лезь огонек, сосновая полина, опутал полог. Забрался по обоим, скарабкался на стол и взлетел сырой золотокрылый пчел. Вернулся кот Василий и кошка вслед за ним, и вдруг заголосили: пожар! Горим! Горим! Стрельнул щелканье, громом стал огонь над Новым годом, отзирается кругом, машет красным рукавом. Как у Венери грачи, это пламя стало чин. Затрубили, зазвонили, тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили. Поют.
наседка, сердобольная соседка. Нет теперь у нас жилья. Где ютиться буду я и Василий, мой привратник? Ты пусти нас в свой курятник. Мяу! Я бы рада и сама приютить тебя, кума. Но мой муж дрожит от злости, если к нам приходят гости. Несговорчивый супруг, ахинхинский мой петух. У него такие шпоры, что боюсь вступать я в споры. Ко-ко-ко-ко-крику! Нет покоя старику! Спать ложусь я вместе с вами, а стою я с петухами. На часах стою я сутки, а покоя ни минутки. Видишь, злится мой петух, у него отличный слух. Если он бывает дома, даже с курицей знакомой не могу я поболтать, чтобы время скоротать. А зачем же в эту среду ты звала меня к обеду? А я звала не навсегда. И сегодня не среда. И живем мы тесновато. У меня растут цыплята, молодые петушки. Драчуны, озорники, горлодеры, забияки целый день проводят в драке. Ночью спать нам не дают, раньше времени поют. Вот гляди, дерутся снова. Начнется бой, попадет и нам с тобой! Туза! Что ворчишь ты, бестолковый? Пью десяткою, бубновый. Бубны козыри у нас. Бубны были в прошлый раз, а теперь наш козырь крести. Да пропади ты с ними вместе. Надоела мне игра. Да и спать давно пора. Нынче за день я устал. Она устала. Нет, начнем игру сначала. Кто останется из нас в дураках на этот раз? И без карт я это знаю. Ты потише! Западаю. Борода твоя долга, да не выросли рога. У меня длиннее вдвое, живо справлюсь я с тобою. Ты уж лучше не шути. Эй, хозяюшка, пусти. Это я и Вася дворник. Ты звала к себе во вторник. Долго ждать мы не могли, раньше времени пришли. Добрый вечер, я вам рада. Но чего от нас вам надо? На дворе и дождь, и снег. Ты впусти нас на ночлег. Нет кровати в нашем доме. А мы можем спать и на соломе. Не жалей для нас угла. А вы спросите у козла. Мой козел хоть и без роги, но хозяин очень строгий. Что ты скажешь нам, сосед? Говори, что места нет. А мне сейчас коза сказала, что у нас тут места мало. Не могу я спорить с ней, у нее рога длиннее. Шутит, видно, бородатый. Да, у нас здесь тесновато. Постучитесь вы к свинье, место есть в ее жилье. От ворот пройдете влево и дойдете вы до хлева. Что же, Васенька, пойдем постучимся в третий дом. Ах, как тяжко быть без крова. До свидания. Будь здорова.
наши прежние друзья. Что же скажет нам свинья? Вот забор ее и хата. Смотрят в окна поросята. Все по лавочкам сидят. И за халочек едят. Твоя кума печаль, поросят моих качать. А помойные корыта хорошо, хоть и не мыто. Нам самим простора мало, развернуться негде стало. Велика моя семья. Поросята, муж, да я. Есть просторнее дома. Постучись туда, кума. Василий мой, Василий, и сюда нас не пустили. Обошли мы целый свет, нам нигде приюта нет. Вот шагает по дороге кот Василий хромоногий, спотыкаясь, чуть бредет, кошку под руку ведет. Вниз спускается дорожка, а потом бежит на скат. И не знает тетя кошка, что в избушке у окошка двое маленьких котят. Двое маленьких котят под окошечком сидят. Напротив чья-то хата. И тесна, и темновато, и убога, и мала, землю, кажется, вросла. Кто живет в той хате с краю? Я и сам пока не знаю. Попытаемся опять попроситься ночевать. Кто стучится у ворот? Я кошкин дворник, старый кот. Прошу у вас ночлега. Укройте нас от снега. А, кот Василий, это ты? С тобой тетя кошка? А мы весь день до темноты стучались к вам в окошко. Ты не открыл для нас вчера калитки, старый дворник. Какой я дворник без двора? Я нынче беспризорник.
простите, если я была пред вами виновата. Теперь наш дом сгорел дотла. Впустите нас, котята. Я навсегда забыть готов обиды и насмешки, но для блуждающих котов есть в городе ночлежки. Мне до ночлежки не дойти. Я вся дрожу от ветра. Туда окольного пути 4 километра. А по короткому пути туда и вовсе не дойти. Ну что ты скажешь, старший брат? Открыть для них ворота. Сказать по совести назад брести нам неохота. Ну что ж поделать, в дождь и снег нельзя же быть без кров. Кто сам просился на ночлег, скорей поймет другого. Кто знает, как мокра вода, как страшен холод лютый, тот не оставит никогда прохожих без приют. Да ведь у нас убогий дом, ни печки нет, ни крыши. Почти под небом мы живем, и пол прогрызли мыши. А мы, ребята, вчетвером авось починим старый дом. Я и печник, и плотник, и на мышей охотник. Я буду вам вторая мать. Умею сливки я снимать. Мышей ловить я буду, мыть языком посуду. Впустите бедную родню. Да я вас, тетя, не гоню. Хоть у нас и тесно, хоть у нас и скудно, но найти нам место для гостей нетрудно. Нет у нас подушки, нет и одеяла. Жмемся мы друг к дружке, чтоб теплее стало. Жметесь вы друг к дружке, бедные котята. Жаль, мы вам подушки не дали когда-то. Не дали кровати, не дали перины. Был бы очень кстати нынче пух куриный. Зябнет ваша тетя, да и я простужен. Может быть, найдете хлебца нам на ужин? Вот сухая корка, можем поделиться. Вот для вас ведерко полное водицы. Хоть у нас и тесно, хоть у нас и скудно, но найти нам место для гостей нетрудно. Спать мне хочется, нет мочи. Наконец нашла я дом. Ну, друзья, спокойной ночи. Тили-тиль, тили-бом. Thank you.